Динара Кулебаева предпочитает Швейцарию Казахстану. Об их дворце швейцарская пресса пишет с придыханием. Сколько стоит домишко назарбаевской дочки? Почему им заинтересовалась прокуратура и депутаты? Средства массовой информации начали писать, что самой дорогой недвижимостью в Швейцарии владеет дочь президента Динара Кулебаева. О скандале в Женеве и миллионах зятя казахстанского президента в интервью Виктора Храпунова телеканалу К+.